Здравствуйте! Сегодня на ремонте вот такой вот планшетик Унипад китайский с проблемой не включается. Для начала разберем его. Итак, отсоединяем батарейку, чтобы ее зарядить на внешнем устройстве. И подключаем к внешнему зарядному. Как батарейка у нас очень сильно разряжена, то можно сделать вывод, что у нас, как обычно, во всех китайских планшетках проблема с гнездом заряда. Поэтому сейчас начнем, отсоединим, снимем плату и посмотрим на наше гнездо заряда, пока заряжается наша батарейка. И вот смотрим на микроскоп в районе гнезда. Как видим, у нас тут довольно-таки банальная проблема. То есть отвал средней части. То есть, слава богу, дорожки на вид вроде как целые. Поэтому сейчас просто возьмем и аккуратненько припаяем все это дело на место. Итак, отмыли от флюса. И теперь китайцы нам сделали подарок в виде тест-поинтов. То есть проверяем, как хорошо мы припаяли все. Ну, все звонится. Теперь соберем и проверим уже на зарядке. И теперь проверяем на зарядочку. И вот у нас зарядочка пошла. Все в порядке. Можем собирать. Итак, все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всего хорошего.